как я это вижу, что я хочу этой истории рассказать. Вот. И мы нашли быстрый контакт, потому что, во-первых, у меня у самого есть актерское образование первое, Щукинское училище я закончил. Поэтому мы с ним, в принципе, и вообще, в принципе, со всеми актерами говорим на одном языке, таком птичьем, профессиональном. Поэтому не было никаких сложностей по поводу уговариваний, нет, ничего такого не было. Мы как-то быстро все сговорились. Сложность была найти их, чтобы все были, в график совпадал у всех, подходили, собственно говоря, на роли, каждый из них. Поэтому по поводу уговаривать нет, ничего такого не было. Работали душа в душу, все было хорошо.